Дорогие коллеги, я хочу сразу сказать, что когда мы смотрели проектные материалы, мы их оценивали исключительно с точки зрения действующего законодательства. То есть, есть кодекс этики, мы не смотрели на то, кто это делал, мы смотрели, как это сделано. Значит, к величайшему сожалению, от первого до последнего листа, лукавство от первой до последней строчки. То есть, уже было сказано, что такое музеификация. Музеификация – это научно обоснованные методы, приведения объекта к пригодности для экскурсионного, экскурсионной эксплуатации. Значит, в документации первое, что есть, это ссылки на то, что все скоординировано с Институтом археологии. Да, Институт археологии дал схему возможной постановки опор для легкого накрытия для организации экскурсий. В результате чего было сделано слайдное поле с диаметром 800 миллиметров, и для того, чтобы переложить ответственность на археологов, вот эта схема, в которой ее предлагают утвердить директору Института археологии. Естественно, он ее не утвердил. Никаких подписей здесь нет. Значит, схему размещения легких я разговаривал с замдиректором Ивакиным. Он мне сказал, что никто этот Схему не утверждал и передал мне тот материал, который был передан в институт для утверждения. Следующее. Юрий Георгиевич, мы вас выслушали молча. Мы вас выслушали молча. Дальше. Ни в одном документе, правоустанавливающем, ни слова, не сказано ни о чем, кроме дослеживания фундаментов то музификации их заложки. Титульний ліст здійсного проєкту. Проведення археологічних досліджень, консервація та сучасна модифікація Староківської гори. З залишками фундаменту церкви на території пам'ятки археології національного значення дитини Стародавнього Києва 8-10 століття. Что и сделано? Потому что в результате этой работы предлагается на 3 метра повысить уровень существующей террасы и на 3 метра повысить уровень подпорной стены со стороны улицы Владимирской. Уйдя откосами в сторону, в сторону исторического музея. Все это здесь есть, все, кто хочет ознакомиться, могут ознакомиться. Документация в руках. Следующее. Значит, основная, основная, основное лукавство, верхнее говоря, заложено именно в задании на проектирование. Мы все, мы все тут практики, мы прекрасно знаем, как делается задание на проектирование. Значит, задание на проектирование заложено. Э, Музеификация методом сооружения над остатками действительной церкви э, с породы объемом 18 тысяч кубометров. Значит, но это, видимо, ну, не знаю, мне трудно это оценить. Дальше. В задании написано, примещение мая забезпечить и возможность экспозиции зовни, макеты фундаментов. Подождите, о каком макете идет речь, если у нас есть оригинальные фундаменты? Або реконструкции Часткова, а вы полностью с породы. Вот здесь и спрятана основная, основная история всего этого. То есть есть план воссоздания любой ценой, воссоздания церкви объемом 18 тысяч кубов над, над, этой территорией. Для этого запроектирована плита толщиной метр с нагрузкой 1100 кг на квадратный метр. Тут сидят практики, они знают, что это такое. Этого вполне хватит для того, балла того. Значит, открываем эту плиту. Замечательно. И нет, нет, Мало нет. того, перенаправленный уже на полтора а, короче, короче, все на все. Если мне кто-то расскажет, каким образом церковь, того, чтобы эти быть до высоты пяти. Мы все прекрасно знаем, в Киеве как это для меня, для, для меня вопрос, Все то, что здесь сделано? Сделано для того, чтобы в скрытой форме сегодня обманув общественность, обманув э, правительство, обманув нас практиков провести эту работу. Значит, особенно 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 нас возмутила одна позиция. О ней Вадим Борисович не говорил, вынужден сказать. Значит, Юрий Георгиевич сегодня э, имеет возможность работать по двум каналам. Один канал это его мастерская, такая же, как у нас у всех. Вторая институт Киевпроект, э, реставрация, работающая в составе института Киевпроекта. По какой-то причине на этой работе возникает надпись. из архитектора Украины. Значит, у меня... Значит, мне кажется, что выполнение подобной работы под эгидой Союза, Союз дискредитирует. Может быть, коллеги другого мнения, но я бы не хотел быть в Союзе, который выполняет подобные работы. Спасибо.